Чи є побори у слов'янських школах розбиралися народні обранці? На одному з засідань комісії з питань законності та правопорядку головуючий депутат Сергій Савченко озвучив звернення від батьків школи номер 18 прізвища яких не назвав. Вони поскаржилися народному обранцю про надмірно високі суми грошей, які збираються батьківським комітетом цієї школи. 600 гривень чоловіка, чоловіка в школі. З родителя знімають за підрахунками депутата за рік, це кругленька сума. Чи дійсно збираються такі гроші та як вони витрачаються? Сергій Савченко доручив розібратися у справі начальнику відділу освіти. Що це таке, що це за цифри? Нікого поки не обвиняємо, нікому ніяких претензій не приділяємо, тільки казвучим цифри. Вже через декілька днів на сайті міської ради з'явилося розпорядження про заборону грошових зборів у школах. А сама інформація викликала резонанс серед батьків учнів. Майже півсотні з них прийшли до депутатів, аби спростувати звинувачення проти навчального закладу. Ми прийшли за тим, что осквернили честь нашего директора, уважаемого человека и вообще нашей школы. Мы пришли сюда за этим. А нам не надо там какие-то поднимать вопросы. Из 470 человек одна какая-то мама пришла и непонятно зачем написала заявление. Она а 469 не против сдавать эти деньги. Как бы для нас это 100 гривен сдать, да мы даже больше можем сдать, чтобы наши дети ходили в тепле и в чистоте. Этот месседж был послан с таким позывом, что как бы эти деньги неизвестно куда деваются, и по всей видимости они оседают в сейфе или в кармане директора школы. Я расценил это таким образом. И тоже мнение, я думаю, расценили точно так же и родители, почему они сегодня и собрались. А, сбор денег осуществляется родителями, непосредственно родителями также именно родителями осуществляются траты этих денег, и они же, эти родители, отчитываются о том, куда, на какие цели и в каких суммах были деньги истрачены. За прошлый год, насколько мне известно, в школе была собрана сумма порядка 22 тысяч гривен. Да, я подтверждаю, что была собрана такая сумма денег. І можу розповісти, примірно в яких об'ємах, які роботи були виконані на цю суму. День з'явилася на засіданні і директор школи Олена Маляр. Вона обурена звинуваченнями, які були озвучені в змі. Педагог вважає, що була задіта її гідність та ділова репутація. Я настаиваю на тому, щоб виїзна комісія, вот ета з таким огромним названням була у мене в школі. І я вам покажу кожен клаптик. которым приложены руки моих педагогов, которые сами вместе с родителями точно так собирают средства и делают ремонт школы, которая была в таком ужасающем состоянии. Вы думаете, я бы стояла с протянутой рукой? Вы думала, мои роди... вы думаете, мои родительские комитеты стояли бы с пресс? протягнутою рукою, якщо б косодарство нас, як положено. як зазначає директор школи, така ситуація не склалася б, якби навчальні заклади в повній мірі фінансувалися державою. Місцевий бюджет теж не в змозі компенсувати усіх витрат. Та й що робити, якщо туалетний папір у дітей скінчився, лампа перегоріла, а гроші на це ще не виділили. Чекати рішень сесії, а потім ще й проведення тендеру це смішно зазначають батьки. Я хочу понять, дорогі депутати, В чем проблема? Не в правильном оформлении денежных средств. Или все-таки в том, что государство недостаточно обеспечивает школы? Я иду к школе. Мой дворник с метлой купленный за ее деньги. Я захожу в школу, лампочки. Они у вас дома не горят, у меня горят тоже. Санстанция, сейчас не так называется, не откроет школу, если не будет стоять жидкое мыло. Это деньги, это внески, это добровольные, это недобровольные. Как хотите сейчас говорите. Родителей и педагогов. Мы выделяем деньги на финансирование, на ремонт, на текущий ремонт. Утепляются школы. А вы говорите, что у вас нет недофинансирования, что вы дырки латаете с, с родительского фонда. Вопрос в том, что действительно на школу не хватает. Ну, давайте честно. Я еще почему мы говорим да, только нет, за одни школы. Да, а садики? В садике вообще катастрофа. Но если если и школы финансируются за счет госбюджета, в садике вообще из а там вообще катастрофа. Все деньги, которые просила управление, что здравоохранение, что образование, все на комиссии были поддержаны и были средства выделены. 100%? Все, что было. При... 100% образование закрыто. Крохи прямо скажем, крохи, которые проходят в итоге из местного бюджета через нашу бюджетную комиссию попадают в виде каких-то работ, либо предметов и материалов, купленных в школы ну, Извините, нехорошо, но это трешкин кафтан одни дырки открываем, другие дырки закрываем. Чи е законным сбир коштів батьківським комитетом шкіл за розъясненнями звернулися до головного прокурора. Если в этом случае отсутствует вымогательство с тех детей и родителей, которые не в состоянии это сделать, здесь нарушений никаких я не вижу. Если здесь не связано со школой, если это сами родители приняли решение о том, что это добровольное, о том, что они хотят своим детям там, купить тетради или еще что-то какие-то и пользоваться дальше им, и в дальнейшем это же имущество остается в праве собственности этих родителей, которые это купили. І вже в данішом вони самі можуть і шатолі останні саме їм, толя не піддадуть школі. Зрештою дійшли висновку. Якщо гроші збирає батьківський комітет і розпоряджається зібраними коштами батьки, то це не суперечить законам, адже є благодійним внеском. Якщо ж все таки у школі батьків примушують здавати гроші проти їх бажання, то чиновники та депутати радять звертатися у поліцію. Що ж касається. того есть ли у нас коррупция. В любом человеческом обществе, к сожалению, есть коррупция. И мы, каждый из нас, обязаны стремиться к тому, чтобы ее не было. Поэтому я призываю каждого из родителей, каждого из граждан, если он сталкивается с проявлениями коррупции в школах и детских садах, обращаться в правоохранительные органы, не молчать. Ну, как такового решения какого-то основного мы не услышали. А то, что было сказано, что родители собирают деньги, это правильно, так это у нас и было. И в чем нас нужно было обвинять, и в чем нас очернять в нашу школу, да. непонятно.